2, пошли! Красиво! Из самолета водичку холодную. Ну такая климатизация у нас прям с самолета и в Катунь. Одинокое дерево в Тюзской степи. Лиственница стоит себе здесь, стоит. Сколько лет примерно? Шишек сколько с нее валятся и ничего не прорастает. Ничего не растет, да. Нормально все? Огонь. Ну вот, привет. Мы добрались до середины нашего пути. Дорога отличная, без дождя. Привет, Пушкина.